Ще не вмела в Україні ні слава ні воля. ще на браття в українці посміхнеться доля. Наші вороженки, як і осанок. Сегодняшний наш день, сегодняшний флешмоб, организованный женским легионом Украины, посвящен именно миру, именно наше будущее против войны. Поэтому мы организовали такой флешмоб небольшой. Он, кстати, проходит не только в Броварах, сегодня он проходит по всем городам Украины. городов различных абсолютно различных городов собираются на площади на своей они рисуют мелом на асфальте красивые рисунки они запускают в небо воздушные шарики они оставляют свои отпечатки ладошек в знак того что мы все хотим мира шесть с половиной лет. Я хочу, чтобы был мир. Потому что мне нравится мое детство. Я люблю играть. Меня зовут Кир. Я очень хочу, чтобы был мир. Мне надо удивление в министерстве. Скажи, пожалуйста, ты знаешь, какая ситуация в стране, что кто-то хочет войну, кто-то хочет мир. Ты чего хочешь? Да. Его. Будущее против войны. Души, тело, мы положим да нашу твой. Watch <laughs> it.